Доброго вечора, шановні вболівальники. Як ми і обіцяли, сьогодні до нас прийшов Младен Бартулович. На жаль, не змогли ми почати вчасно. В Карпат було тренування, яке трішки затримало нашого гостя. Ну, очевидно, команда до Шахтаря так серйозно готується. так, що... Звісно, дуже серйозно готуємося. Рано нас сьогодні зібрали на базу, так. Довго задержали, можна сказати. Я не ждав, що так довго буде, тому звиняюся, що опоздав. Ну, я думаю, що нічого страшного. Думаю, що вболівальники все-таки відповіді на свої запитання отримують. Тож, добрий вечір, младен. І сьогодні говоримо з нашим хорватським легіонером, співзахисником. Є у нас багато запитань, то давайте одразу і почнемо. Запитання від Романів 777. Младен. У мене таке запитання: чи настроєна команда на перемогу проти Шахтаря? Адже це дуже важливий матч для нас, оболівальників, тому що гра у Львові. Ну і друге запитання, чи претендуєте з клубом поборотися за Лігу Європи. Ну, скажу одразу, що нам теж хочеться виграти зіграти ну, з таким суперником, як Шахтер. Всі повинні розуміти, що це Шахтер сильна команда, що найсильніша Україні, я думаю. Ну, ми будемо так боротися до кінця, щоб зіграти хорошо. Шахтерам нужно иметь и фарт, потому что без фарта шахтером очень тяжело. Ну, команда очень серьезно настраивается, е, и мы этот перерыв, я думаю, хорошо использовали. Ну, е, була вот з «Нивою» Тернопільською на вихідных. Е, ну, Булівальники результат розчарував. Один-один. В чому справа? Ну, я думаю, что нельзя так зациклюватися на этом результате, потому что это. мы очень хорошо поработали три дня, очень большие нагрузки у нас были на эти игры. Они, она готовилась к календарной игре, они были, скажем так, свежие. Да, конечно, нужно такого соперника обыгрывать, но... Ну, я, ну, нельзя сказать, что там нужно так зацикливаться. Окей, вопрос вид от VIP777. Привет, Младен, маю несколько запитаний. Расскажи про свое детство и семью. Как тебе жить в Львове? І відповідно, де подобається відпочивати в місті, чим займаєшся у вільний від футболу час. Ну, окей, перше про дитинство і сім'ю. Ну, у мене батьки живуть у Хорватії, у мене два старших брата. Ну, я дисте жив у Германії, як у нас війна ж була в Йославії, до моша общайна страна, потом розпались і папа як працював у Німеччині, ну, і почалась війна, і ми уїхали в Німеччину, і там жили та 6 років. Там выучил немецкий язык, скажем так, -то. полезно пошло. Ну mm -hmm. и там тоже тренировался, как футбол, там начал играть. Там первые как шаги сделал футбол. Я думаю, что мне это очень на пользу пошло. Немецкий характер. А до самой коммунистики? Ну, это маленький, ну mm -hmm. возле Дортмунда, mm -hmm. небольшой город. Ну, команда неизвестная, но работает с детьми хорошо. семью про семью. А у меня ну, одна семья в Хорватии, родители, брать, а ну, другая семья на Украине, у меня жена украинка, ребенок есть уже годы три месяца, они живут в Днепропетровске, ну, они временно приезжают сюда, ну, мотаемся туда-сюда, ну, чуть тяжело, но пока привыкаем, я думаю, ну, город понравился очень и мне, и им, там есть много хороших мест, где можно Mm -hmm. Ну вот, власне, где подобается отпочивать? Ну, я люблю там в центре этой кафешки, мне очень похоже на Хорватию. Так, ну, у нас тоже, я сам, ну, в Сплите живу, и тоже так старинный город, и очень много кафешек, очень похожих. Ну, мне это очень нравится, так как я люблю кофе пить в Хорватии, все любят, в принципе. <laughs> так что очень нравится. Mm -hmm. И чем занимаешься вильный вид футболу час? Ну, стараюсь проводити час з сім'єю, дочкою, жіною, як час дозволяє, в будь-який свободний момент стараюся в сім'ї. Окей, запитання від Юри 1608. Два питання: чи бачиш ти своє майбутнє в Карпатах? І які б тебе взагалі плани на майбутнє після закінчення кар'єри не хотів би стати тренером? Ну, перше, чи бачиш своє майбутнє в Карпатах? Ну, Почему и нет? Я приехал сюда год в аренду, у меня еще два года контракт с Днепром. Посмотрим, как будет развиваться ситуация в Карпатах. Кто будет, если тренер хочет, чтобы я был в команде президента, я не против быть. Мне очень нравится и Львов, и сама команда, и инфраструктура. Ну, в общем, весь клуб мне очень нравится. И все устраивает, все очень хорошо организовано. Ну, не имею ничего против. ну, будущего mm угу, угу. А чи хочеш бути тренером в майбутньому? Ну, ще не тільки зараз 27 років буде через місяць. Ну, ще рано думати. Ну, я, звісно, хочу залишатися в футболі, працювати. Окей, угу. okay, запитання від дизайнера. чи ти знайомий з Ніко Ковачем? Може, навіть вчора був на арені Львів на грі своєї збірної? Ну, я візивали в збірну, коли він, в принципі, вже закінчив. так, ну, виделись так ну чтобы там сказать что я там хороший друг с ним нет ну его брата знаю они же два брата mm -hmm. да, Роберт и они оба в сборной работают ну, вчера все видели как они хорошо построили игру команды молодежной. я думаю что у них тренер э, будущее есть я думаю что он скоро станет и тренером национальной сборной Хорватии. А был на матче там Да конечно был и мне было очень приятно смотреть на такую игру в Хорватии. Mm -hmm. Е, до речі, тут є в нас запитання е, про те, в чому секрет хорватського футболу. От ну, таке запитання: що е, в чому секрет хорватського футболу? Вже багато років хорватська молодь успішно виступає на різних змаганнях. І от чим хорватський дитячий футбол відрізняється від нашого? Е, зараз в хорватській молодіжці пацани вже грають в Фіорентині чи ще десь там, а у нас за дубль Шахтаря. Як це можна пояснити? От. Потому что в Хорватии, там Хайдук, Динамо, да, есть клубы, ну, и остальные клубы, в принципе, все, ну, очень много денег вкладывают в детскую школу, развивают своих футболистов, потому что клуб живет от продажи футболистов. Они воспитывают своих футболистов, чтобы продать. Ну вот Динамо Загреб, например, Ковачич вчера играл, его продали за 15 миллионов евро в Интер. Там Радошевич играл шестой номер, такое. Он с Хайдука пошел 3 миллиона. Девятый номер, который забил Ребич mm -hmm. неделю назад, Ферентина его купила за 7 миллионов тоже. И от этого клубы живут э, Хорватии. Ну, скажем так, я, ну, я все так считают, в принципе, что очень много таланта есть в Хорватии, ну, очень богатый талант. Ну, это начали сейчас, э, так, получается, хорошие футболисты, ну, и тем более э, Хорватия сейчас вошла в Евросоюз. И этим летом очень много футболистов перешло в ну, итальянские клубы. Mm -hmm. Вчера шесть футболистов играли, они играют уже в всей Италии. Дженова, Интер, Наполи, Ферентина, там, таких клубов, не слабых, скажем так. То, То за рахунок того, что они играют в Европе, они уже ну, на, на таком уровне, молодежная сборная, они уже yeah. ну, показывают и, результат. Ну, самое главное, что они играют в своих клубах. А проблема украинской молодежной сборной вчера, Только два футболісти грають в Прем'єр лігі в основному, uh -huh. останні ну, грають, виходять на заміну або в дублі. Малин, ну, uh -huh. а от як взагалі в Хорватії ставляться до того, що клуб продає гравця? Ну, у нас як продають лідера, ну це завжди там обурення від уболівальників, вони не хочуть, щоб продавали лідера. Як фанати в Хорватії до цього ставляться? Ну, звісно, там недовольство є. Они знають, що все одно через. Там какое-то время опять кто-то новый появится и постоянно так. Одного продали, там появился Динамо Загреб, там сколько игроков за последние там семь 8 лет продали, столько денег заработали, что клуб может там, не знаю, mm -hmm. Эдуардо, там Модрич, Черлука, Вукоевич, Ковачич. Окей, okay, продолжимо. Младен, хочеться в першу чергу побажати тобі міцного здоров'я та хорошої гри. Тепер запитання. Ага, чи готовий ти підписати повноцінний контракт, ми це вже пройшли. Як ти ставишся до об'єднаного чемпіонату з Росією? Чув про таке, що в нас Сначала тут є. Дякую велике за пожелання. Здоров'я найголовніше. А що сказати? <laughs> не Мені рішати. Я думаю, що. Что... Некоторым клубам это пошло на пользу, как там Шахтер, Динамо, Метализ Непо. Такой чемпионат. И было бы очень здорово, скажем так, каждый викенд ну, там очень хорошая игра. Там у каждого клуба дерби, скажем так. Угу. Думаю, и для болельщика это было бы очень интересно. И, как все видели, там очень большие деньги должны как быть. Ну, сейчас ситуация в украинском футболе такая сложная, скажем так. Многие клубы с проблемами. Может, і було б бы хорошо так з Росії. Тут для більших клубів, а для менших, то, напевно, так. Чи ти ніколи не думав про те, щоб прийняти українське громадянство? Ну, думав это. Я сейчас все одно, как получу на жительства, который там на 20 лет. Угу. И в принципі, такі же можливості, як. у любого украинца, там, mm -hmm. кроме голосования, там, <laughs> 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 а, ну, у нас в Хорватии можно двойное гражданство. Mm -hmm. Если бы у вас тоже можно было, я бы, ну, взял бы. Почему нет? Mm -hmm. А ты в Хорватии на выборы ходишь? Ну, раз ходил, когда был там, а так нет. <laughs> <laughs> есть кому ходить. <laughs> <laughs> <Ага>. <laughs> я понял. Э, так, кто был или есть твоим футбольным кумиром? Ну, скажу так. Э, когда я там только начинал футбол играть, тогда сборная Хорватии была очень сильная, в 98-м там третье место было. Mm -hmm. И для всех детей Хорватии, в принципе, все эти футболисты были кумирами. Там, Бобан, Шукер, Бокшич, Ярни, Просинечки. Ну, просинечки. Вот, вот это и есть кумиры, в принципе, всех там детей моего возраста, mm -hmm. потому что это поколение было самое такое известное. Mm -hmm. Запитання від Вово Лев. Так, таке запитання. Дивлячися, за твоєю грою, складається враження, що ти відчуваєш, що прийшов в Карпати лише для того, щоб грати, поки немає інших пропозицій. І гра у тебе йде набагато гірше, ніж в Кривбасі. Чому ти не граєш так за Карпати? Невже не хочеш зіграти за збірну? Така от критика пішла. Я розумію критику любова там болельщика. І я розумію критику, я думаю, що це. Ну... ну, скажем так, ситуации разные. В Кривбасе была ну, команда уже сыгранная, команда, ну, все знали, в принципе, на поле, что делать, понимали друг друга с полуслова, там, ну, уже созданный коллектив. А, ну, а здесь пришел команду, создается новая команда, очень много новых футболистов, и это надо слепить сначала, ну, и, ну, нашему очень тяжело тоже в этот момент, и ему лепит это все, выбрать там, лучших одиннадцать, ну, меняется состав. Ну, нет такой сыгранности, скажем так, как в трюкбасе. Я ну, чувствую, что в этом есть причины, ну, хуже игры, может, мои. Угу. Я понял. То есть, ну, треба час, я так понимаю, так, чтобы команда ну, по собиралась. По потому что новая команда создается, и нужно понимать друг друга. Угу. Я уверен, что со временем она будет все лучше и лучше. Трошки по-інакшому вболівальник поставив запитання, твій, гри, твій рівень гри в Кривбасі, як і в Федорчука, був значно вищим. Ви, по суті, були лідерами команди. Що заважає демонструвати цей рівень, тобі особисто зараз в Карпатах. Інша тактична схема, малюнок гри, чи, можливо, є якісь інші проблеми? Ну, в принципі, я відвідав на цей питання вже до этого. Mm -hmm. Я считаю ну, я так, що потрібно більше ну, сіграності і. Понимание друг друга. От, я вважаю, це найголовніше причина. Ми даже тут ну, тренівочний процес є немножко другое, чем тарана. Это ну, кажется тренера. Є. Ну, я думаю, що ми вже привикли требування відео, і з часом ми прогресувати. Угу. Запитання від Марьянчика. Коли Шахтар приїжджав до Львова, то як правило селилися в Леополісі. І Генріх Мхітарян, коли команда прогулювалася з сусідніми готелем вуличками, завжди полюбляв фотографуватися з вказівником вулиці, що на вірменській. А ти знаєш, що в нас є вулиця Хорватська, чи було б тобі цікаво прогулятися нею? Так, да, мені розказали про цю історію про Генріха і мені сказали так, що є Хорватська вулиця. Ну, поки я не можу знайти Дуже много цих вулиць маленьких. Ага. Ага. Може, вони в центрі, я не знаю точно, где вона в мені дуже інтересно. Ага. Э, так, запытание от э, Фараона. Ну тут, в така такая критика, что э, Дуже впадает в очі твоя байдужість за и результат. Почему ты не выкладываешься на все 120%? То тут же такие вот… Чем можешь ответить на такой закид про байдужість. Ну, я не знаю. В первых играх, там, когда у меня со здоровьем все хорошо было, я отдавался, ну, по максимуму и хотел, там, Доказать там и старался и все. И я думаю, что ну, потом пошла у меня травма и такое я пропустил там, скажем так, две-три игры. Ну, сейчас э... снова здоровый. И... Буду доказывать опять, критика должна же на меня действовать. то травма, я так понимаю, началась в Луцку, да? Травма была заре травму получил и Вона як 3-4 Бо в Луцьку тебе замінили. Бо щось сказав, що тебе, напевно, серце заболіло від такої гри. ігри. Добре, запитання від Лукаса 77. Чи були у вас інші пропозиції, крім Карпат? Ну, очевидно, після того, як з пропозиції, да, з України. не, вижу смысла сейчас говорить там о клубах, но были предложения, ну, скажем так, те клубы, которые не, смогли договориться с Днепром, а Карпаты смогли договориться, и я, я тоже был не против ехать в Карпат. же ты уже просто усувался до команды, места и фанатов? Ну да, уже умею там ездить, все улочки так изучил более-менее. С навигатором ездишь? Не, не, не. Я так быстро запоминаю. Ну, выучил там две-три дороги и так придерживаюсь. Ну, клуб, ну так, притираемся там. Ну, мне, в принципе, все нравится. Вот это самое главное в клубе. Запитание от Security. Яка у вас мотивация зараз выступать за Карпаты? Ну, очень большая мотивация. У меня скажем так я не самый старый футболист мне 26-27 лет и есть с эта амбиция доказать и еще попасть и в сборную Хорватии ну да конкуренция там большая люди играют в клубах там скажем так очень серьезных чемпионатах ну но... всегда надеюсь там проявить себя и попасть в сборную mm -hmm. Чевичваешь зараз конкуренцию в команде ну, скажем так что шо... Чувствуется конкуренция, есть очень много футболистов на всех позициях, даже по 2-3 футболиста. Молодые футболисты, которые доказывают, ждут своего шанса. Есть неплохие футболисты в Дубли, которые с нами там тренируются, подключают их к первой команде. Нужно всегда время ждет, и нужно все время доказывать. И, конечно, конкуренция, я думаю, это даже полезно. Когда есть конкуренция в команде. А кто зараз твой главный конкурент на планзе? У нас много есть, которые могут там, на моей там, и Зенёв, и Тищенко, и Васин, mm -hmm. и Марселиньо, Элло. Много футболистов, которые могут играть там, на моей позиции. Mm -hmm. Че задоволен ты умовами контракту с Карпатами? Да, задоволен. И так, запитание еще в ЦКЛ ФРВА. Какая зараз атмосфера в команде? Ну, скажем так, рабочая такая атмосфера. Готовимся к Шахтеру. Все работают э, на 100%, скажем так, отдаются. Все хотят играть с Шахтером. Все понимают, что потом и Динамо. И в этих играх можно себя проявить, скажем так. Все смотрят такие игры с такими командами. Угу. Левко запитує, як у тебе з українською мовою? Ну, я розумію українську мову, так розмовляти трохи важко. <сум> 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 Нормально вийшло. <сум> ну, хорошо. Так, запитання від Костова. Ти пограв в різних клубах в оренді? Чи не виникало в тебе бажання нарешті зупинитися, осісти в одному клубі, а не волочити за собою сім'ю? Чи Тобі навпаки подобається кататися по Україні. І чи після закінчення кар'єри ти залишишся в Україні чи повернешся в Хорватію? Ну, давай перше, чи тобі не хотілося усісти десь в одному клубі. Ні, ну в принципі Дніпропетровськ, тоді був в Дніпрі, да. Ну а потім в Кривбас пішов в аренду. Ну, в принципі, сім'ю не перевозив, вони жили в Дніпропетровську, там небольшое расстояние. І так нормально було. Да, я грав еще в Київському арсеналі. Ну, Київ Там очень нравилось и там хотел в принципе как больше задержаться был там чуть больше полгода ну а сейчас э, львов так ну, я ну не против аж как уже говорил э, здесь задержаться ну скажем так европа близко мне это на полдорога из Днепропетровска кровати так и ближе там могут родственники приехать и оттуда и оттуда. так ну не против здесь остановиться. <соцентричного> э, так, запытание от Натальи. Чи подобается тебе украинская кухня и, если так, то яка страва? Хм. Ну, конечно, нравится уже украинская. 8 лет на Украине. Так. Борщ, конечно, нравится. Кому не нравится борщ на Украине? <соцентричного> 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 а сало? Сало тоже, да. Если хорошее, свеженькое. Mm. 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 Ну, я улюблена все-таки. Страву. Може там жінка щось готує таке особливе. вареники там люблю теж паїть. Mm. Борщ, борщ там теща добре готує. Окей. Okay. Де роблять кращу каву? В Києві, в Кривому Розі, Дніпропетровську чи у Львові? У Львові, так. Да. От це треба признатися. Львові найвкусніше. Mm. Ну, mm. uh -huh. Яка в тебе мрія футбольна і яка не футбольна? Много є. Мрій каких-то. Я хотів би такое задержати за себе так. Ага. Щоб збулося. Да. Чи є автомобіль, який ти не можеш собі дозволити купити? Навірно, є. Стока є. Дорогих машин. Що... Ну, які би ти там собі там вибрав, наприклад. Не знаю, Бендлі там. <laughs> Можна тільки мечтати. Ага. Взагалі, нас оболівальники так цікавляться, на яких машинах їздять футболісти. На чому ти до нас приїхав? На Volkswagen Jet. Машина. Клу е, клубна машина. Клубна, так. Окей. Чи тобі подобаються нічні клуби у Львові, і чи взагалі можеш назвати себе Світським Левом. Світським Левом, як это зрозуміти? Ну, тусовщик. Та ні. Там по клубах. Ні, я вже, у мене сім'я, ребенок. Пройшло, в принципі, вже це время, коли можна було там гуляти. Уже ребенок, нужно домой нянчитися. <laughs> okay. e, Яку помилку ти зробив на початку своєї кар'єри? Чи ти хотів би повернути час назад і її виправити? Не, я в жизни сам себе говорю, что в жизни никогда нельзя жалеть зачем-то. Так зачем жалеть что-то там раньше делал? Там. Mm. Я не вижу смысла в этом. Все равно ничего не изменится. Mm -hmm. Будешь жалеть, а оно не изменится все равно. <laughs> Есть такие доброе запитания. Кто в Карпатах зараз душа компании? Mm. Не знаю там. Кто больше всех шутит? Там да. И да. <laughs> ну, вот раньше был в Мишаку полывается. Да, да. Кто зараз? Дядька у нас э, Самсон, там, ну, а так все сейчас, в принципе, так, любят там потравить друг друга. <мыл> uh -huh. Ну, у вас запитание про дядька. Э, э, Самсон, такая же, <мыл> так? Да, yeah, yeah, yeah. ну, дядька, да, он самый старый такой, любит погонять там, молодых. Там. Я там тоже могу кому-то напихать, там, там. Ну, <с�ал> Но это нормальная рабочая такая установка. <гыл> не, не обижается, никто. Никто <гыл> <гыл> не обижается. <гыл> Чье в тебе хобби? Может, было, может, я зараз. Да. Нет, такое даже времени сильно на, на хобби, скажем так. Все равно все время в тренировках, в футболе, все время. Угу. И свободное время есть, футбол показывает, будешь футбол смотреть. Вот сейчас домой едешь и будешь футбол опять смотреть. Что будешь зараз давать, смотреть, Смотрите, какие матчи? Англия, Украина. Да. Конечно. Буду за Україну, болять. Вчора за Хорватію, це не за Україну. Окей. Okay. Так, і в нас останнє запитання. Якою була твоя перша зарплатня і як ти її використав? Напевно, що з хорватських часів. Так. За да. До 1000 доларів перша зарплата. Нормальна зарплата? Да, як ну, на перший раз. Вже виграв чемпіонство Хорватії і ага. дали гадали потім зарплату. Ага. А так, в принципі. Год первой команде бесплатно играл. Серьезно? Да. Ты знал, что, на такие, что идешь на такие условия? Да. А другого варианта нету. Или играй, доказываешь, чтобы тебя продали, там, а или... То-то много -то так футболистов играют, по сути, за бесплатно? Ну, бывает, да. Когда начинают только, там, 17, в 17 лет начали играть. А Слушай, может, в том и есть секрет хорватского футбола, что там играют за бесплатно молодые, доказывают, а ну, нам... В этом тоже есть. Mm -hmm причина, потому что таких больших денег сразу там 18-летним парню не дадут. Угу. Вот, вот это максимум был, что нам тогда могли дать, 18 лет. И то. Но мне этого хватило тогда, я там такой счастливый был. Голова там не закрутилась, там звездочки какая-то. Если бы закрутилась, наверное, не сидел бы сейчас. Хорошо, ну що, Младене, ми тобі дякуємо за розмову, за відверті відповіді для наших оболівальників. Побажаємо тобі і Карпатам успішної гри, хорошого результату з Шахтарем. До речі, тут запитання ще є, я, здається, його не побачив. Про п'ятницю 13-го да, да. матч буде з Шахтарем в п'ятницю-13-го. Як ти ну, там, ставишся до тих всяких забобонів? Чи є щось з тебе таке? Ну так, є бачив, що п'ятниця-13-го. А може якраз раз для нас воно буде може, фартове. Може для шахтаря воно буде не фартове. Да, Надіюся, що буде для нас фартове. Угу. Надіюся, що дуже много болічків прийде поддержати нас Шахтарем, тому що нужна їхня підтримка, як би вона там і не було. Ну, Пожелають нам всім успіхів. Так. Mm. Ну, тепер будемо справді дякувати Младину. Всього хорошого і успішної гри в Карпатах і перемоги. Вам большое. Щасливо, а наступного тижня у нас, як завжди, буде новий цікавий гість. Щасливо.